Друзья, приветствую вас. Это утренний обзор новостей, событий, что будет и как это повлияет на фондовые рынки, на курс рубля, доллара, евро. Но сейчас два наиболее важных вопроса. Первый вопрос: насколько эффективно и быстро будет выход из карантина Соединенных Штатов и других стран. И второй вопрос, который недавно появился: новый игровой сценарий. Это предъявление претензий со стороны Соединенных Штатов Китаю относительно того, что Китай явился распространителем, возможно, даже умышленным текущей пандемии. Что касается выхода из карантина, Трамп призвал людей по-любому выходить, потому что экономическая ситуация в стране находится на грани пропасти, поэтому говорит: вы настоящие воины, вы должны выйти и отстоять наше экономическое право существовать, нашей державы Соединенные Штаты Америки. Но при этом сам он поступает не вполне однозначно. Вот в частности, когда он был на заводе, ему предложили одеть респиратор или маску, он отказался, сказал: я вот одену очки, надевание маски не может быть приемлемо для лидера всего демократического мира. И таким образом он подает людям плохой пример, недостойный руководителя такого уровня, я считаю. И в то же время призывает их самоотверженно выходить, невзирая на все риски с карантина, работать, двигать экономику. Вот такой человек неоднозначный, президент Соединенных Штатов. Помимо восстановления Соединенных Штатов, вторая проблема – это текущие взаимоотношения с Китаем. Соединенные Штаты сейчас предъявляют претензии в части того, что Китай явился умышленным или нет источником распространения пандемии. Идет достаточно бурные дебаты в средствах массовой информации. Постил я в Телеграме на этот счет. В части возникновения претензий средства массовой информации Китая беспощадно критикует Помпео, но они не могут это высказывать президенту США Дональду Трампу, потому что это будет нарушение этикета и открытый конфликт. Кроме того, на Востоке так не принято, все время действует из-под ковра. Но тем не менее, то есть вполне понятный ход со стороны руководства США. Сейчас поднять этот вопрос, я думаю, это делается с двумя целями. Первая цель, она чисто прагматичная и экономическая. В дальнейшем попытаться оттяпать, принудить Китай к списанию какой-то части, а желательно и всего американского долга. Это раз. И во-вторых, сейчас поднять обсуждение вопроса на случай больших проблем с восстановлением экономики при выходе из карантина, для того, чтобы был готовый виноватый, кого можно обвинить в том, что были такие затраты, было двойное дно, было падение и так далее и тому подобное. Вот так вот мы должны открываться по-любому, даже если мы заболеем и умрем, а сам ходит без маски. Нехорошо, однако. Так, друзья, касательно важных событий, статистики, которые ждут нас 6 мая. Это, во-первых, то, что президент Путин проведет 6 мая совещание с чиновниками по выходу из коронавирусной самоизоляции. До этого была установлена закономерность, что когда он выступает или совещание проводит, это приводит к ослаблению курса рубля и некоторой корректировке российского фондового рынка. Так что можно это использовать в качестве индикатора. По крайней мере, по информации, которую высказывали аналитики Блумберга и Райффайзенбанка. То, что удалось найти в средствах массовой информации. Так, далее. То, что касается Соединенных Штатов. 15.15. Изменение числа занятых в несельскохозяйственном секторе. Здесь, возможно, будет отрицательное значение. Соответственно, если это отрицательное значение будет отличаться существенно от того, что ожидается, то это может оказать существенное влияние на американский фондовый рынок и на мировые фондовые рынки. Далее, в 17.30 запасы сырой нефти. Здесь в последнее время такой прямо корреляции нету, хотя ранее была достаточно четкая корреляция, когда запасы росли, это приводило к снижению цены.
сейчас есть определенные нюансы, которые связаны с ожиданиями участников рынка, которые могут меняться в зависимости от текущей ситуации. Так, ну и далее сегодня ожидается, что последний день покупки акций под дивиденды Новатэк и Полиметалл. Поэтому будьте внимательны. Соответственно, последний день торгов. На следующий день там будет гэп, который в размере приблизительно равен дивиденду. Гэп вниз, соответственно. Так, ну смотрите, вот касательно мониторинга ситуации выхода США из карантина. Вот есть достаточно четкий показатель для всех времен и народов, который был эффективен, это потребление электроэнергии. Что мы наблюдаем? Вот это график, который с 28 апреля мы наблюдаем, пусть пока небольшой угол наклона, но непрерывный рост. То есть это идет колебание в течение суток. И если мы проведем здесь аппроксимирующую линию, то мы получим растущий тренд. Что является позитивом? Конечно, этот растущий тренд пока не такой большой, но тем не менее это указывает на то, что явно идут позитивные сдвиги. И если эти позитивные сдвиги будут развиваться в соответствии с ожиданиями и выше, то мы увидим, ну, по крайней мере, в ближайшей перспективе восстановление фондовых рынков. И это приведет к тому, что будет расти спрос на нефть и цена на нефть. Что будет дело хорошо для российской экономики и российского бюджета, а также для курса рубля. Вопрос только в том, насколько долго это затянется и когда это прервется. Или это не прервется, а будет непрерывный рост. Но пока на текущий момент у меня к тому, что это будет непрерывный рост, есть определенные вопросы. Я буду отслеживать этот индикатор и ставить вас в известность относительно того, как он меняется. Так, далее ожидания американского правительства и их аналитического центра относительно средних цен на нефть в 2020 году по Бренту предполагается будет $33 за баррель. То есть, скорее всего, еще походим вниз, потом отскочим. И, наверное, будет движение где-то в диапазоне 25-35, наиболее вероятное нахождение цены в течение 2020 года. Ну, исходя вот из этой цифры, которую мы имеем. И в 2021 году они прогнозируют рост цен, прогнозируют, что экономика восстановится в плане потребления энергоносителей уже к концу 2020 года, 2021. С моей точки зрения, это маловероятно, с учетом того, что, во-первых, текущая пандемия, она вскрыла проблемы в мировой экономике, то есть она их вскрыла, которые они были замаскированы. И поэтому, я думаю, все-таки восстановление будет подольше, в лучшем случае до конца 2021 года, а то и до конца 2022 года. Но это опять же мое личное мнение. Но вот что примечательно, по их прогнозу цена на газ в ближайшее время, скорее всего, будет расти. А рост цены на газ – это позитив для Газпрома и Новатэка. Но тем не менее, негативные настроения тоже имеют место быть. То есть вот некоторые аналитики, экономисты предполагают, что текущая ситуация, она придет к тому, что будет полностью аннигилирован финансовый рынок, рынок акций, облигаций, деривативов и так далее. Но здесь хочется обратить внимание, что если такое все-таки произойдет, то мы вернемся к натуральному хозяйству. Потому что деньги – это универсальный эквивалент обмена, не более чем. А все остальное, что упомянуто, то есть облигации, деривативы и так далее, это более усовершенствованная форма кредитно-денежных взаимоотношений и размещения денежных средств, которые избыточны. Поэтому, если это произойдет, то добро пожаловать в каменный век. Берем каменный топор, идем охотиться на мамонтов. Вот. Но на самом деле, я думаю, это сильно преувеличено, такое отношение. Хотя я в целом не разделяю и тот взгляд, что сейчас мы достигли дна и будет легкое непринужденное восстановление. А рынки уже все учли в цене. Я тоже так не считаю, я все-таки склоняюсь к позиции о том, что будет еще и первое дно, и второе дно. И, кстати, касательно цен на нефть. Сейчас немножко цены на нефть отскочили. Сразу, в общем-то, активизировались люди, которые предлагают активно покупать акции и которые говорят, что, мол, вот все, армагеддончикам утерли нос.
Вот. Но я все-таки призываю вас к здравой, взвешенной позиции, что на самом деле решение, которое мы принимаем, и то, как мы действуем, оно не должно быть привязано к настроению, тем более к настроению толпы и тем более к настроению тех людей, которые занимают определенную сторону баррикад. Позиция трейдера и инвестора всегда заключается в том, чтобы оказываться нейтральным и принимать временно ту сторону, которая ему выгодна. Поэтому надо не слушать, точнее слушать надо всех, а принимать решения своей головой и учитывать все факторы во внимание. И при этом не поддаваясь ни эмоциям, ни чему-либо влиянию. Порой многие люди, они оказывают на других влияние, даже сами не отдавая себе отчет. Я все-таки склоняюсь к тому, что надо взвешенно принимать решения объективно и абстрагируясь от эмоций. Такая моя позиция по этому вопросу. Но еще видные деятели инвестиционного рынка, например, Пол Сингер, глава хедж-фонда и миллиардер, считает, что надо покупать золото, потому что акции в 2 раза сложатся в цене. Я думаю, что в 2 раза они в цене, конечно, сложатся от февральских хаев. Даже если это будет, но я не уверен, что золото это такой однозначный прямо выход и палочка-выручалочка, потому что она в зависимости от ситуации, как показало то, что было в марте, когда возник кризис ликвидности, золото тоже может очень быстро упасть в цене. И поэтому текущая ситуация, она никаким образом не освобождает от принятия решения и изменения нахождения в одних или в других активах. Так, друзья, еще одна статья по поводу того, что мы на пороге огромного ралли нефтяного, что нефть пойдет на $70 за баррель из-за того, что произошло сокращение добычи и начался рост потребления. Но я на самом деле не считаю, что неправильно такие прогнозы давать. То есть она немножко отскочила, хоп, мы все на 70, на 100, на 200 пойдем. Она там упала, все, будет 0, там минус 37, минус 250 и так далее. Но на самом деле, конечно, есть потенциал движения на 70 у Брента, но я думаю, этот потенциал, он в ближайший год или 2 очень низкий. Он может реализоваться только в том случае, если произойдет выбывание каких-либо крупных поставщиков. Например, разразится конфликт или война на Ближнем Востоке, не дай бог. Тогда, да, в такой ситуации может быть и 70, может и 120. Но я все-таки надеюсь, что до такого не дойдет. Собственно говоря, еще одна статья на эту тему, на предмет того, что не пора ли впрыгнуть в нефтяное ралли и получить максимальную прибыль. Что я могу сказать? Рынок такая вещь, что в него всегда, если есть идеи, есть понимание, надо не колеблясь заходить, но при этом необходимо ставить take-профиты и стопы. Потому что если вы не знаете, когда вы будете закрывать сделку, то, скорее всего, вы в ней застрянете, и даже прибыльная сделка, она станет убыточная. Сейчас нефть растет, но можно ее купить со стопом и с take-профитом. Говорить, что мы на пороге нефтяного ралли, да, там была разворотная формация, да, вышли большие объемы и потом пошли разворотные свечи. Но текущая ситуация такова, что, во-первых, процесс выхода с карантина может в любой момент дать негативный результат. И в любой момент может разразиться противодействие с Китаем. И тогда уже будет всем недоцен на нефть. Это, я думаю, железно. Поэтому здесь, я думаю, позиция должна быть взвешенная. И решения должны меняться в зависимости от того, как меняется направление сильного ветра, который гонит парусник по океану. Так, друзья, давайте рассмотрим, что с ценами на нефть происходит. Сейчас 4 часа утра по Москве. S&P Futures снижается в пределах 0,5%, там 0,3%. По нефти идет корректирующее движение. Но смотрите, здесь с учетом того, как эта вся траектория проходила, у нас текущая цель движения находится на 33,1. Достижение 33,1 и проторговка в диапазоне 31-33,1 будет говорить о том, что нефть, она забралась на эту гору
И на этой горе она будет проторговываться, консолидироваться, и по факту набора позиций, возможно, последует пробой 34-36 и движение по отработке цели 36,7 и движение на 39,6. Вот сюда, вот в этот диапазон. Сейчас все зависит от того, как удержится вот этот уровень 31,1. Если он удержится, то мы перешли на новый энергетический уровень. Это окажет позитивное влияние на курс рубля, на российскую экономику, ну и, в общем-то, на мировую экономику тоже, потому что совсем дешевая нефть из-за высокой взаимосвязи отраслей, она негативно сказывается в целом на мировую экономику. Так, ну на 4-часовике сейчас рисуется попытка разворота. Может она вот за этот сильный уровень вполне зайти, 31. Главное, чтобы не было пробития уровня 29, 29,7, 29,5. Вот если она удерживается в этом диапазоне, но даже если, скажем так, расширить, исходя из торговых объемов, то, наверное, все-таки допускается движение вплоть до 29, 28,9. То есть вот в этом диапазоне она вполне может гулять, консолидироваться, проторговываться. В конечном счете, если никакого трешака не будет, она все равно уйдет на 31, поторгуется в районе 31-33 и далее пойдет выше. Что касается текущей ситуации по поводу возможного движения цены вниз, это будет только в том случае, если выйдут негативные новости по выходу из карантина, раз, по обострению взаимоотношений Китая и США, это 2, и 3, по поводу переполнения нефтехранилищ. Однако вот этот фактор, который связан с переполнением нефтехранилищ, сейчас отходит пока на второй план. Но я подозреваю, что с 15 мая по конец мая этот вопрос может активизироваться, и мы к концу месяца увидим какую-то корректировку, возможно, существенную цен на нефть, исходя из этого фактора. Но, может быть, увидим, может не увидим. Посмотрим, как будут развиваться события. Здесь все очень быстро меняется, и загадывать здесь не следует. На текущий момент по нефти идет краткосрочный растущий тренд. Сегодня здесь вот есть попытка корректировки. Скорее всего, эта попытка корректировки не пробьет 29, 28 и 9. И в этой ситуации мы увидим после проторговки последующие движения и отработку тех целей, которые с вами обсудили. Все, спасибо за внимание. Всего наилучшего.